Привет! Вы на Семейном канале. поехать? Сегодня мы на Черкащине в урочище Холодный Яр. И сейчас направляемся к самому большому дереву Украины к дубу Максима Залезняка. Еще раз привет! Меня зовут Валерий. Мы наконец-то прибыли дубу Максима Залезняка. Вот, машин здесь немного, но сегодня будет день, может быть, по этой причине. Вот. Но здесь вот прямо на въезде стоит церковушка и два памятника. Один казакам, а другой героем небесной сотни. Уже вот, поставили. Молодцы. Сейчас мы будем заходить. взрослые стоят 4 гривни детские 2 дошка бесплатно поэтому заходим посмотрим что там внутри это наша скромная семья из пяти человек вот Этот самый вход ну как обычно продают всякие безделушки сувениры наверно посмотрим чуть позже Красиво здесь. А надо заметить, что это место в самом центре Холодного Яра. Холодный яр из истории известен тем, что здесь было очень много, было очень много восстаний. Вот, и одно из них известное восстание Максима Залезняка, который возглавлял восстание Айдамак. Вот, и дуб, который, к которому мы сейчас идем, назван его именем. Мы его еще не видели, поэтому не знаю на каком он расстоянии он здесь отсюда. Но я включу чуть позже, чтобы показать уже его непосредственно. Оказалось, что недолго нужно было идти. Вот здесь краткое описание. Да, дуб был назван в честь Максима Залезняка, который возглавлял восстание Калиевщина. Вот, написано, а вот что он тысячелетний. Дух. Да. Толщина, конечно, впечатляет. Украинский баубаб. Толщина его 8,9 метров. Насколько я знаю, сейчас почитаем более подробно. Ну, почти 9 метров. Высота 24 метра. Вот. Он уже скреплен жгутами, как тросами, видимо, чтобы сохранить его целостность. Да, по данным в него ударяла молния более шести раз. Это только то, что известно. А под его кронами, где-то здесь, на травке, отдыхали Богдан Хмельницкий, Налывайко и Тарас Шевченко. Это только из тех, кто неизвестен. То есть это было уже несколько сот лет назад. И уже тогда они считали это дерево старым. Да, много повидало деревца. Это наша молочня. Тут что-то рядом еще какой-то дуб, видимо, был. Я так понимаю, что зайти сюда уже нельзя, чтобы его не портили. Но некоторые фотографии мы видели, где люди стояли прямо вокруг него, пытались бы взяться за руки. Да, вот такое чудо природы. Так, поставил свое семейство возле дуба, чтобы было приблизительно видно, какого он размера. Это они в 6-5 метрах от него. Да, улыбайтесь, товарищи. Да, шановные паны и Да, мы нашли тут такое полудерево обломано. Если присмотреться, то внутри дерева копеечки. 5 копеек, в основном 5 копеечек. Для чего его всовывают, неизвестно. Наверное, чтобы вернуться. Вот. Можешь его разбогатеть. Оно рядом с основным деревом находится. Тоже какое-то большое было, видимо, тоже дуб. Вот. Копеечек много, наверное, их периодически вытаскивает, чтобы засовывали другие. И так, таким образом, немножко подзарабатывает тоже местные жители. Да. Все, всунули? Хлопцы, всунули? Копеечки. Молодцы. Теперь будем на богате. Ну, вот мы и обошли всю территорию, она сравнительно небольшая здесь. Ну, за три минуты можно обойти все, в принципе. Основная достопримечательность дуб. Есть несколько памятников. Здесь вот, молодой сад, посаженный школьниками из нескольких сел. Вот, если подытожить нашу поездку. В принципе, интересно. По пятибальной системе можно твердо ставить четверочку. Потому что детям было интересно. -то. Не какой-то монастырь, где им было бы скучно. Вот дорога сюда со стороны Черкас хорошая. Со стороны Каменки чуть хуже. Но тоже терпимая, потому что недолгая. Здесь буквально ехать 15 минут. Вот. Поэтому Смело рекомендуем вам посетить это место, если будете где-то рядышком. А это наши сувениры. Рогатка. Что э, это? Магнитно-холодильник и дубина. Ну, поскольку мы в дубу приехали, тут дубина должна быть. Вот. Подобается вам? все? Чудово.